Ой! Кто это кричит? Кто это кричит? Мальчик? Кто это? А кто это кричит? Мальчик, а он ушел. А Умка ушел. Тебя сопли? Да. Ты почихаешь? Да. Да? Не было, да, слезочки бегут. У меня сопли. Папа, у меня сопли. Я уже заметил, Оксана, во весь диван. Это слюни не страшно. Ой. Да не прыгай. Ну, давай еще. Это же грязный котик, что ты возьми. Он в соплях весь. Посмотри на свет, Марк. Где люстра? Опять буду дыхать. Опять буду дыхать. Папа, опять буду дыхать. Посмотри на солнышко. Ой, на люстру. Мама, что? Включите. Мама, еще. Мама, еще. Давай, Петрова, уже вышло. Посмотри еще на свет последний раз. На свет посмотри. Сейчас я возьму другой платочек, чистый котик. Все, ты больше чихать не будешь? Нет. У меня что делать? Нет. Больше нет соплей?